Друзья, где-то позади меня находится хомяк, а это значит, что вы на канале CryptoHamster. Сегодня мы разберем следующий, поистине важный криптопроект, создателями которого являются бывшие инженеры Фейсбука, которые занимались непосредственно созданием проекта Libra, или как потом еще его назвали, Novi, криптовалютного проекта, который хотел запустить Марк Цукерберг, но был вынужден закрыть из-за того, что его просто запретили регуляторы. Так вот, эти инженеры, сотрудники ушли с Фейсбука, чтобы создать свой продукт, который называется Mysten Labs. И они имеют трехлетний опыт создания Libra, который теперь переносят в этот проект. Итак, поехали. Mysten Labs не является самим криптопроектом, это лаборатория, которая выделяет средства на проекты, и главный такой проект здесь это SAI, это тот самый блокчейн, который они создают. И второй это MOV, это язык программирования, который они создают для смарт-контрактов. Так, давайте посмотрим о SAI, переходим на его сайт. И что они здесь пишут? Это блокчейн первого уровня, то есть как Ethereum, как Solana, как NEAR, разработанный с нуля, чтобы позволить создателям и разработчикам создавать опыт, который обслуживает следующий миллиард пользователей Web3. То есть планы у них амбициозные, но то, что они предлагают, это в принципе то же самое, что Ethereum, что Solana и прочие блокчейны первого уровня. Но что же здесь тогда такого особенного, спросите вы? В данном случае они пишут, что многие люди сейчас работают над такими проблемами, как проблема масштабируемости, но мы считаем, что массовое внедрение Web3 потребует производительности на несколько порядков выше, чем даже самые амбициозные сегодняшние подходы. И они говорят о том, что создадут блокчейн, который будет способен производить сотни тысяч транзакций в секунду, в то время как, допустим, Solana, самый скоростной на сегодня блокчейн, проблематичный, но тем не менее самый скоростной, производит примерно 60 тысяч транзакций в секунду. И второе, над чем они работают, как я уже говорил, это их язык программирования MOV. Что они на этот счет пишут? Что современные языки смарт-контрактов не являются достаточно хорошими, что они недостаточно безопасны и что они создадут лучше. В принципе, насчет фундаментала говорить что-то более детально не имеет сейчас даже смысла, потому что проект на ранней стадии и загадывать наперед, что там у них будет, невозможно. Нас интересует тот факт, что создатели это бывшие работники Фейсбука, и второе это инвесторы, и сейчас мы о них поговорим. В проект заинвестировали уже 36 миллионов, в раунд возглавил всем известный Андерсен Хоровиц, потом идут Electric Capital, Samsung, Coinbase, всем известные фонды, которые инвестируют сплошь и рядом. Здесь необходимо опираться на сумму инвестиций, потому что чем она больше, тем соответственно мы больше сможем заработать, помогая проекту на ранней стадии. 36 миллионов это еще не так много, и вот вышла недавно новость о том, что сейчас ведутся переговоры о привлечении еще не менее 200 миллионов долларов в раунде Б, который возглавит FTX Ventures. И по словам одного из источников, привлечено уже не менее 140 миллионов на данный конкретный момент. А эта цифра уже внушительная. И проект, конечно, стоит того, чтобы пытаться в нем заработать, приобщиться к нему, к его комьюнити и с помощью возможных нод, других программ лояльности что-то проделать, какие-то активности, чтобы потом получить токены, когда они выйдут, и продать их за крутую цену. Давайте еще взглянем на команду, которая, собственно, является бывшими сотрудниками Фейсбука. Это 4 человека, которые на протяжении 3 лет создавали Novi, или как еще его называли, Libra, то есть криптовалютный проект от Фейсбука, который так и не вышел. Вот они ушли, чтобы создать свой проект. То есть в целом все очень хорошо. Команда, инвестиции. Что будет дальше, когда выйдет токен? Тут уже не предугадаем, нужно просто работать и смотреть, какие возможности дает проект. А сейчас, собственно, мы эти возможности и разберем.
На главной странице сайта в самом верху мы видим прям такую большую кнопочку Discord. Это хорошо, это говорит о том, что команда взаимодействует с комьюнити, команда хочет, чтобы комьюнити развивалась, а раз так, с большой вероятностью они будут делиться с комьюнити каким-то процентом или процентиком от общей эмиссии своих токенов. Итак, какие же активности на данный момент есть? На данный момент есть ноды и контент. Ноды можно будет устанавливать уже в следующем месяце. Сейчас у нас июль 2022, следующий месяц август, и будет запуск тестнета. Возможно, вы смотрите гораздо позже это видео. Вам необходимо просто перейти в раздел ноды и посмотреть, что здесь пишется в закрепе. Сейчас пока еще неизвестны даже условия попадания в тестнет. Дело в том, что узлов уже установили 6000, то есть 6000 желающих, которые установили DevNet, а сколько туда можно будет попасть, к какому количеству, команда пока еще не объявила. Вот, допустим, Aptos, блокчейн, который идет параллельно развитию Mysten Labs, в котором точно так же есть создатели даже от Facebook, от бывшей Libra, они строго в первом тестнете отбирали только 100 человек, во втором 200. То есть совсем мало и шансы попасть там 1 из 100. Как здесь будет, посмотрим, должны объявить прямо на днях. Поэтому подписывайтесь обязательно на Discord. Вторая возможность — это контент. В этом разделе люди просто проявляют активность, делают, допустим, переводы статей из их медиума на какой-то другой язык. Вот, к примеру, возьмем. Кто-то перевел текст на украинский. Я перехожу по ссылочке. Вот человек оставил ссылку на оригинал. Он просто взял на свой сайт, перевел текст на украинский и опубликовал это в разделе «Контент». Если вы думаете, что все эти люди просто так занимаются непонятно чем, то ошибаетесь. Такие активности поощряется и вознаграждается в итоге. То есть вот люди, они действительно понимают, что они делают, вероятнее всего они точно так же состоят в других проектах и тоже там проявляют активность. Кроме того, можно в Дискорде просто проявлять активность, допустим, в разных разделах, отвечать на вопросы новичкам на регулярной основе, вас заметят и за это сделают какую-то роль в Дискорде. И вы здесь также сможете потом за это получить токены. Вот, допустим, если мы перейдем в раздел русский, здесь есть в основном все, как мы видим, с синими никами, а должны быть с фиолетовыми, то есть те, кто получил роль, или вот желтыми. Значит, человек потом сможет получить какие-то вознаграждения. То есть я сейчас хочу сказать, что вообще вот в принципе было бы желание, а можно всегда приобщиться к проекту, к его дискорду, помогать ему быть замеченным и в результате получить токены. Если там не в одном проекте, то в втором, и в конечном итоге хорошие деньги заработать, не те, что обычно теряют хомяки на курсе валют, как уже показало два тренда, а вот в теме, которой действительно без вложений люди зарабатывают даже сотни тысяч долларов. Также напомню о такой табличке, которую я каждый раз заполняю, когда делаю обзор на новый проект, в том числе и на сегодняшний. Краткая информация о проекте по каждому пункту, по которому я сегодня прошелся, ссылочками на первоисточники. Очень удобно, я ее постоянно обновляю. Ну, допустим, вы перешли, выбрали любой проект и можете посмотреть, какие здесь активности можно сделать. Вот, к примеру, Starkware. Здесь много есть активностей. Про какие-то я рассказал в видео про Starkware, а какие-то добавились. Я сюда дописал ссылочку. Теперь вы можете перейти и посмотреть. То есть таблица крайне полезная, обязательно посмотрите ее в описании и добавьте, допустим, себе в заклад. Также я еще намеренно упустил такой раздел, как «Кто следит за твиттером проекта», потому что он на самом деле стал совсем несущественным. То есть кто за кем там только не следит. Вот, допустим, если проект имеет большую капу, там 200 миллионов, хороший там SEO-создатель, вы знаете, нормальный фундаментал,
по-любому за ним следят. И плюс-минус кто-то следит больше, кто меньше, это уже не имеет большого значения. Ну, допустим, этот же проект, я перехожу по ссылочке на CoinsGuru, то есть где можно посмотреть непосредственно, кто следит за данным проектом. Но насколько это важно, учитывая, что проект на ранней стадии. Сейчас за ним следят 86 ведущих криптотвиттеров, через год будут 200 следить. То есть, в принципе, это неважный показатель, на который даже и не стоит уже внимания обращать в нынешнее время. Также обязательно подписывайтесь на наш Telegram, здесь информация появляется быстрее, ее больше. Telegram существует более 5 лет, допустим, по сегодняшнему проекту я опубликовал статью еще до самого обзора, и любые обновления по данному проекту также буду публиковать в Telegram. Поэтому, если вы следите за такими проектами и пытаетесь на них заработать на ранней стадии, то, конечно же, обязательно нужно быть подписанным на наш Telegram. На этом все. Всем хорошего дня.